Очередные AirPods Pro пришли в ремонт. Не заряжаются лайтнингом, заряжаются только на беспроводной зарядке. Смотрите, это типичная проблема, как мы ее решаем. Мы вскрываем кейс, кстати, смотрите, без следов вскрытия, все, весь корпус красивый и нету никаких царапин и трещин. И видите, вот один шлейф уже отвалился, он там внизу валяется. Он должен подключаться вот сюда. Сейчас мы его подключим и закрепим клеем, чтобы он не отваливался снова.